Хорошо. Спасибо. Голос, блядь, охрип. Хорошо, я поняла. Но хочется сегодня, а уже завтра. То есть уже не сегодня, уже завтра. Уже 49. На моих часах 00:49. Это уже сегодня, а не завтра. Получается, ты меня обманул. И где мои подарки? Где мои люди? Где мои подарки? Конечно, потому что Фокси, Фокс, лиса, типа, шаришь? Хочется подарков, хочется сюрпризов, сюрпризов от жизни, от людей и все. Вот я сижу и хоть бы кто-нибудь, хоть бы что-нибудь закинул, хотя бы за красивые глазки. Как бы да. Хорошо, вообще без проблем. Базар, вокзал. Ну, это ж надо мне, наверное, подписаться. Хорошо, спасибо. Не все так говорят. Хотя говорят чаще всего, что суки, они не выглядят как суки. Суки, они те, которые милые. Но что-то это как-то не особо про меня. Я бы за ресницы, а не прекрасную натуру. Спасибо. Но это все. Если бы не было красивых глазок, ресницы были бы херня. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо. То есть ресницы, благодаря ресницам красивые глазки, ты хочешь сказать? Вообще-то нет. Я же не знаю, как положить эти волосы, чтобы было прям пушка, бомба, петарда. Вроде и так хорошо, а вроде и нехорошо. Вроде и не нравится, а вроде и нравится. Люблю, когда вот на голове вот просто каша, гнездо и кучка какая-нибудь сверху вот так. И все. Так, типа, всегда красивая. Ну, или так можно сказать, да. Какашка какая-то на голове, а не волосы. Что это такое? Что мне на голове? Волосы, конечно. Блин. Родной. Иди, пожалуйста, гуляй. У меня опять садится лампа. Опять в темноте сидеть. Ёб твою ж мать. Сидеть в темноте. Блять, я не могу опять попасть в разъем этой лампы. Ёб. Погоди-ка. Полежите. Уходите. Садитесь. Пиздец полный. Всё, она разрядилась. Конкретно. Все, что я могу сделать со светом, это только так. Больше я ничего не могу сделать со светом. Я прям какая-то страшная под этим светом. Так, но мне кажется, оно сейчас сдохнет опять. Лицо у меня какое-то белое под этой лампой прям. Что у меня брови красивые. И сама ничего такого. Глаз чешется. Пизды получу.
Правда, это про нос. Привет, привет. Все хорошо, у тебя как? Песня приелась ужасно. Блонды, гламур и брюнетки. Ужасная, конечно, песня, когда она приедается. Но мне она что-то прям жестко как-то приелась. Все хорошо, я надеюсь, ты точно спать пойдешь. Добрый Рома. Спасибо большое. Гламур. Блонды. Гламур. И брюнетки. Блин. Дайте мне какую-нибудь другую песню, пускай она лучше мне заест. Да, я запомнила. Блин, сейчас. У меня очень умная кошка, которая просто решила вырвать, блядь, зарядку из розетки. Идиотка. Блядь, как все поставить, чтобы никто не падал? Так я думаю, он сойдет. Ноги уже, блядь, затекли в одном положении. Ноги мои, конечно, жестко уже затекли. Ой, делай. Вообще подарков никто не дарит. Я, блядь, в таком шоке. Ну, типа, у меня это, ну, жесткое удивление сегодня, потому что, как бы, блядь, обидненько. Хотелось как раз-таки. Вот когда сидишь, вот просто вот как куша, когда сидишь, блядь, с какашкой на голове, тогда люди идут, их до хера людей и до хера донатов. Ну, типа, а когда сидишь красиво, разговариваешь, без говна, блядь, на голове, тогда люди уходят, донат уходит, и всякие хуйлуши приходят. Это вообще жизнь несправедлива. И что?